Показываю, что произошло с моей старой сковородкой. Это хорошая сковородка для индукции, итальянская сковорода. Вот у нее индукционное дно, сейчас все покажу. Производитель фирма Балларини. Посудомойка сожрала просто вот весь металл. Даже не виден бренд практически. Здесь все полосочки съела и крепление. И вот она все бухтит. Вот. Год я не пользовалась посудомойкой, потом стала интенсивно мыть. В течение полугода мыла каждый день. Отошло дно, вот это самое страшное. И потемнело внизу уже, когда стало отваливаться дно. Так что вот смотрите, что с ней произошло.